Егор, привет! Егор, привет! Егор, привет! Егор, привет! Егор, привет! Привет! Егор, привет! Привет! С днем рождения тебя! Пусть у тебя все получится, пусть тебя Господь благословит во всех твоих делах, на всех путях. Пусть просто твои вопросы, они приобретут ответы от Бога. Пусть просто твоя жизнь будет наполнена Божьей радостью и благословением каждый день. Будет особенным для тебя. Егор, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, успеха в учебе. Возвращайся поскорее. Поздравляю с днем рождения. Ну, поздравляю тебя с днем рождения. Ты уже стал большим, как мы знаем. Поэтому хочется пожелать тебе, чтобы все у тебя сбылось, все твои мечты. Ты выучился, вернулся. И вообще, благословений. Егор, поздравляю тебя с днем рождения. Странно, что ты еще не приехал. Тебя уже должны были давно депортировать. Но ты молодец, держишься. И я хочу сказать тебе, чтобы ты не унывал, хотя ты там далеко, чтобы ты держался Бога. И я думаю, что все будет хорошо, чтобы ты молился, потому что мы здесь тоже молимся. И я думаю, что у тебя все получится, потому что если ты туда попал, то ты должен уже доучиться до конца. Поэтому пусть это будет такое время испытания, но оно будет полезным для тебя, потому что все через это проходят, и чтобы ты вернулся уже мужем таким Божьим. Поэтому поздравляю тебя еще раз с днем рождения, и всего самого наилучшего. Егор, привет еще раз. Хочу поздравить тебя с днем рождения. Пожелать всего самого лучшего, чтобы ты был радостным, чтобы ты был счастливым в том, что ты делаешь, чтобы ты всегда знал, что от тебя ожидает Господь, и делал это. Ободрись, обрадуйся, крепись, мужайся. Мы тебя очень любим и очень соскучились по тебе. Вот, будем очень рады видеть тебя, когда ты вернешься. Вот. С днем рождения тебя. Поздравляю тебя. 21 год – это, во-первых, можно пить водку. Во-вторых, можно уже жениться. В-третьих, уже можно всерьез думать о каком-то служении. И я верю, что ты вернешься и выполнишь то призвание, к которому тебя Господь призвал. Кроме шуток, моя жизнь – это такая вещь, которая, если ее неправильно начать, то она неправильно и закончится. Но мне кажется, что ты начал правильно. И может быть, ты где-то местами в чем-то сомневаешься, но я хочу тебя ободрить. Верь, потому что твоя жизнь, она в руке Бога, и Он сделает все для того, чтобы ты был успешен. Желаю тебе продолжать двигаться к цели и не разочаровываться. Эту песню мы нашли без крайних просторах интернета, и почему-то мы вспоминаем всегда тебя, когда поем. И вроде все уже прошло, стало в комнате светло, но что-то все-таки не так, а может это все пустяк. Смотрю я в небо и вижу свет там, хочу увидеть в нем тебя. А где-то за окном я вижу свет, он пробивался к нам много лет. Силы где у меня всегда, остался с нами он навсегда. Он навсегда. Я вижу свет, он
Поливал ты к нам много лет. Ты силы пьем меня всегда. Остался с нами он навсегда. С Новым годом!